Стихотворение «Родовой костер». В сумерках ночных горит огонь. То родовой костер искрится жаром, и голос матери — незыблемый канон. Храни тепло отцовских рук, живая малость. В день дождливый, в знойный вечер ли, в оконных рамах незримо вижу лица и слышу шепоты родительских молитв. И в этом шепоте душ пращуров частицы. Нас с ними разделяет только плоть. Они нас видят, а мы в них верим свято. Я поднимаю пред лицом своим щепоть, надеясь уловить родительского взгляда.